то, что касается моей семейной реликвии, это многодетные мамы. У меня моя мама многодетная, бабушка, прабабушка. И насколько мы глубоко нашли наши корни, все были многодетными. Ну и, соответственно, я решила следовать по их же примеру и реликвию эту передавать дальше. У меня 7 детей, и я точно так же несу вот свою реликвию. И мои 3 дочки, 4 сыночка, 3 дочки, думаю, что будут продолжателями нашего рода и нести эту реликвию дальше и поднимать нашу Украину.